истории человечества, в том, когда родилась классическая музыка, старинная, самая старинная, единственный инструмент, который никак не изменился, только старинный. Знаете, вот даже фортепиано изменились. Органы изменились. Многие инструменты ушли в историю, там бокфлетели, там многие-многие другие. Появились новые синтезаторы, там современные, всякие такие. -то. То есть все изменилось. Даже альты мелочили, и велочили итоги не изменились. Только скрипки остались изменными, значит, это все-таки достаточно совершенная форма. Я, я очень люблю секреты рассказывать. А, у Максима серия запись на компакт дисков. И я ну, в плане хвастовства, но он записал 24 каприса на Японии и диска лучшим, лучшим диском годы. И японцы, боже мой, какой гварнери, какой гварнер. Нет, какой смерти барик. А поскольку я... что действительно ну, принято считать, что скрипки в, их, так, так, скажем, в нынешнем обличье, родились несколько веков назад в Италии. Это действительно так в каком-то смысле. Но да, мы знаем, наверное, многие из нас знают, да, и великие слова Антонио Стратвари, Николай Мати, там, и так далее. То есть великие мастера итальянцы сейчас рождаются инструменты и не меньше, а может даже и лучше, и по силе звука, и все. То есть все-таки вот, в, в России, есть мастера, э, которые уже произошли. Так, вот, тогда вопрос да. номер два. Скажите, пожалуйста, вот мы здесь уже начали как раз концерт с того, что вы сказали, что у вас был уникальный концерт в Санкт-Петербурге в 2003 году, когда вы играли в этом концерте на двух скрипках. Было Слышали, что был такой великий скрипач, виртуоз, итальянский, Никола Погони. Он кто-то кто его любил, кто-то его за, за это же ненавидел и так далее. То есть такая очень интересная судьба у него была, он многое сочинил, он играл практически как оперный певец оперы поет, он играл на скрипке в больших оперных театрах и производил какой-то невероятный. Но у него было, конечно, много инструментов. но надо же с таком случиться, что великий итальянский скрипач, родившийся в 780 году в Кремоне, вот, он выбрал как основной инструмент не какой-нибудь там старый скрипка Амати или Вертолоти, в то время величайший, он выбрал современную итальянскую скрипку Варнелли Дельджер. И после него на вот вот этого великого мастера стали играть многие-многие великие скрипачи. А второй его любимой скрипт стала великая фра французская скрипка, которую сделал тоже великий э французский мастер, который дружил с Паганини, как копию его первой скрипки. И, вот, и, и э фактически Паганини, величайший виртуал своего времени, он играл на, на современной итальянской скрипке и современной французской, даже не итальянской скрипке. Вот. И вот эти две скрипки, значит, всегда были нем, он на них играл. Ну, так сложилось, что в 2003 году действительно он праздновался э был праздник 300-летия возникновения Петербурга, и одним из подарков Италии, Италии конкретно гены из Петербурга, было то, что привезли вот эти две скрипки впервые, вообще вывезли из в конце санкт Петербург. И тогда, конечно, очень было интересно, потому что две скрипки вместе встретились в этом концерте. Ну, мне было честь и мне на них всего впрочем, еще одна была удивительная вещь. Впервые на этих скрипках современного звучала не итальянская музыка, а русская музыка. Знали, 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 да. мы, мы, мы знали, как раз играли в зале филармонии а впервые русскую музыку на что за, скрипки? что за скрипки? Да, да. Да. Ну, да. да.